Так, а вот так вот происходит обучение заказчика с другом. Как правильно подключить все к насосу. Всем привет! Такое у нас сегодня место для бурения. Баня-бочка. Заказчик с супругой решают, где колоть будем скважину. Киржачские земли сегодня. Всем привет! Вы на канале Мокрое Дело. Меня зовут Евгений. Как я уже сказал, заказчик с супругой решает по видеосвязи, где скважину делать, а я пока потихонечку буду таскать оборудование. Да, сегодня 7 мая. Не знаю, видно, не видно на видео. Мелкий снежок идет. И дубак. 2 градуса тепла всего. Ветрище. Но такого дня рождения я не помню. Всегда на день рождения работаю, но чтобы вот так холодно и со снегом, не припомню. Ну, а это вид спереди участка. Вот так я заехал. Здоровый навес. Задница машины только там за навесом торчит. Красота. Надо будет себе такой же навес сделать большой. Здорово. Ну и зона барбекю. Беседочка. Зона отдыха. Все очень аккуратно. Красиво. Сейчас где-то туда до сих пор что-то спорят там. Где будем бурить, решает. Ладно, пока за дом все снесу, потом, если что, там вправо-лево подвину. Ну, заказчик с супругой определились. Недалеко от того места, где я предлагал за баней, чтобы обустроить домиком, в глаза не бросался. Вот где шланг лежит, там мы будем колоть. Ладно, сейчас забиваю клапан. Готовим местечко для работы. Так, ну все, водичка наш побежал. Заполняемся, приступаем к работе. Так, первую двушку загнал, остановился, не жрет. Только начинаешь штанги шевелить, прям мгновенно опускается. Воды много, видать, будет уходить. Поэтому не спешим. Так, ну вот вторую штангу забиваю. Как вращение идет, прям мгновенно вода начинает уходить. Даже вон запустили воду. Сейчас, наверное, буду прям сюда ее постоянно добавлять. Вот так вот. Так и будем бурить. Постоянно добавление. Так. Хочу показать, что выходит. Выходит очень красивый песочек. Прям как на картиночке. Вот такой. Обалденный. Средней фракции песок. И цвет прям шикарный. Чистейший. Никаких примесей, ничего. Это у нас 2,5 метра. Если такой сохранится и дальше, ну прям замечательно. Вода тут 100 пудов питьевая. Так что пройдем поглубже, посмотрим. Поглощения прям жуткие. Киржачские земли — это прям что-то с чем-то. Вот я прям 5 сантиметров загоняю и уходит. Стою и 5 минут жду, пока более-менее все восстановится. Реагент не хочу добавлять, чтобы скважина сегодня запустилась по бырику. А то меня дома ждут гости. Да, жрет и жрет прям безбожно. Вода постоянно добавляется. Постоянно. Льется и льется. Пескан у нас вот такой идет. Пока все без изменений. Просто шикарнейший. Пескан песканский. Вот такой красивый. Ну это прям вещь. 100% вода здесь высочайшего качества. Вот он, красавец. С водой уже все нормально. Так, у нас третья штанга. Соответственно, получается так, 3, 5, 4 метра. 4 метра у нас уже. Вот так вот не спеша приходится идти с остановками. У нас продолжается жор. Песок у нас изменился. Вот прям видно на контрасте. Шел вот такой вот светленький, крупный, хороший. Стал, вот он.
более желтенький, помельче. Ну, также прекрасный песок. То есть вода и в том хорошая. Но этот будет просто поменьше дебита. Водичка будет помедленнее выходить с него. Сейчас посмотрим, сколько его по глубине. Будем принимать решение. Либо повыше встанем вот на это, ну, либо поглубже на это, так и пойдем дальше. Я гоню 6-ю штангу. Жрет просто, блин, ну, это не объяснить. Вот он успевает даже насос на всю включиться. Опять завоздушится. Опа, встает. Ё-моё, опасное бурение. О, видно прям. Хлоп, падает вода. Опять поднимается. Тут же насос подхватывает и обратно ее загоняет. Опа, загнал. То есть вот так вот бурим. Очень страшно. Страшно, что все зажмет. Сейчас штангу пока накрушил, уже зажало. Поэтому я решил загнать побольше, хотя тут смысла уже нет. Песок вообще не меняется, отличный песок. Но только вот для того, если на случай завала завалит, чтобы у меня был запас. Поэтому загоняем 6 штанг. Да, это интересно, действительно. Вот. Сейчас вам будет видно. Вот, поднимается вода, насос за это время завоздушен. Сейчас подхватывает, включается на всю мощность. И опять его загоняет с бешеной скоростью. Вот, погнал. Вот. Вот такое бурение. И вот видно также по выходящему раствору. Вот насос подвоздушивается, успевает. Сейчас набирает свою полную мощь. И прям напор воды, вау, увеличивается вот так. Поглощение просто дичайшее. Наидичайшее. Постараюсь разобрать за 2 приема. Ладно, меньше разговоров, а то сейчас, блин, что-нибудь тут произойдет, не дай бог. Мне еще надо фильтр сделать. Фильтр собрал, сделал коротенький. Песок средний, не мелкий. Глины практически полное отсутствие, там процентов 5, наверное, не больше в составе. Чистейший песочек. Поэтому фильтр я сделал вот такой. Смысла в нем в длинном нету никакого. Здесь получился 41 сантиметр. Ну и заодно как раз поэкспериментирую. Влияет ли длина фильтра на работу нашей скважины, на дебит. Так, песок, вот он наш песочек, замечательный. Вода продолжает пожираться с бешеным темпом. Сейчас разбираю все 6 штанг, попробую за 2 раза их раскрутить, бросить и погрузить в фильтр, потому что стоит трехлопастной бур, параллельно не обсадится. Засовывать будем? Да. Так, это конструкция такая, да? Да. Интересно. О, видал? Что? Вот, О, валит. да. То есть песок опускается, воду выдавливает. Хорошо? Хреново? Хреново? Конечно. В смысле... Завалить может. Успеть надо. Да. Вот так и держу. Поэтому хожу еще и в спортзал. Да? Да, что-то с ума сошел. Решил начать ходить по новой. Спустя 23 года. Да. Ну, офигел, честно говоря. Как результаты все мои опустились. За столько лет курения, вино, домино, не жалел себя и так далее. Короче, в 19 лет я на грудь брал 230 килограмм на 2-3 раза. Жим. Рабочий вес мой был 180-200 килограмм. Там 15 раз примерно, там 12-15 раз. Спустя 23 года я пришел под полтинником, чуть не помер. Представляешь, да? Как все упало. Вот так.
очень-очень редко бывает, когда очень просит. И если вот так вам через забор перекину, то есть, понимаешь, да? Потому что сейчас увидишь, сколько я намываю, сколько времени на это уходит. А, еще намывать ее надо? Ну, все это вымыть надо, конечно. Это у тебя сейчас полбеды, я под напором просто промою. А когда глина, прикинь, там ни хера ничего не отмывается. О, видишь, метр завалило. Вот, метр, 9 метров. Ага. Я специально пробурил больше. А. Вот, пожалуйста, видишь. Ничего. Ничего, на 8 метров будет. Специально я больше запас. Мгновенно. А скажи мне, вот ты намотал на болгарку, вот для чего это сделано? Это сам фильтр, который песок держит, А он- а воду пропускает. А, то есть там дырочка? Я думал, ты Да, там у тебя 34 отверстия 12 миллиметров. О, мгновенно, офигеть. Это жесть. Вроде с тобой долго не ля-ля, а смотри, как быстро завалило. Да, вот так, ты только вытащишь. Да. Вот тебе песочек. Так, ладно. Сейчас все это дело. Да, обсадили, спешно, все нормально. Запас мой в метр как раз пригодился. Ровно метр не смог запихать. Скважина будет примерно 8 метров, потом промерим. Здесь этого вполне достаточно. Так, вот. Так все это выглядит. Сейчас несу прокачной насос. Набираем в бочку водичку и промываем. Я думаю, промывать здесь долго не будем. Пару бочек хватит. Глины практически нет. О, промывка запустилась. Я думал, не запустится. Думал, уже зажало все, пока тут готовился. Так, сейчас до чистенькой водички. Здесь у нас водичка, вот она, с обесинки из дома наливается. Вроде как 10-метровая она. А у нас получилось 8. Ну, перемерим, перепроверим. Да, так, у меня есть только он. воду прям на газончик прижали плиточкой. Сейчас будем стрелять. Так. Оп. Погнали. О, все погасло. Мощности не хватает. О. Давай, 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 давай. Вот так. О, у нас вода полетела. Все отлично. Буровой насос включаю. И этот прям просадка такая. Тут, наверное, 240 вольт даже нет. Ну что, СНТшка. Зато вода питьевая под ногами. Так, ну вот наша водичка чистенькая, прозрачненькая. Сейчас будем переподключаться и закачивать. Вот и здесь как раз закончился. Есть. Так, запустил в обратку со скважины. Смотрим, что у нас получилось. Так, вот наша водичка, прокачиваем. Насосик пока сопротивляется. Пытается закачать. Сейчас будем смотреть. А, ну все понятно. Надо шланги местами поменять. О, как их плющит. Какое давление насос создает. Сейчас их местами поменяю. Так. Насос у нас пытается что-то качать. Воздух выгоняет. Сейчас мы вот так ему сделаем. Булькает. Так, смотрим. В режиме реального времени. Так, что-то воздух не выходит. Пустой, что ли, насос? А, нет, что-то гонит. Во-во-во, пошел. Отлично. Так. Давай, давай, родной, закачивай. Ну, слышу, хочешь. О, пошло дело. Вот наша водичка со скважины. Сразу же, без всякой без откачки затрубного пространства, скажем так. Сразу со скважины открывается. Отлично. И дебет-то замечательный. Сейчас мы ее раскачаем. Я думаю, тонн полторы минималочку даст. А то, может, и больше. Опа. Так, все, качаем, вернемся. Ну и результат нашей работы на сегодня. Оставляем вот так. Никакой эстетики нам сегодня не нужно. Так как здесь послезавтра ребята будут закапывать 2 полутораметровых бетонных колечка.
Скважина до сих пор прокачивается. Сейчас я уже все собрал, унес, высушил. Сейчас буду все отключать. Вот так вот. Тонна 700 на данный момент. Я думаю, до двушки она в течение лета раскачается. 2 тонны 100 пудов даст. Питьевая вода 100%. Ну, конечно, лаборатория покажет. Скважина 8,5 метров. Вот такая у нас сегодня получилась работа. Скважина полностью готова. Как я уже сказал, оставляем все как есть. Потому что сегодня сетка не нужна совершенно. Здесь скоро песка еще больше будет. 2 1,5-метровых колечка бетона закопают. Ну, результат замечательный, я доволен, хозяин доволен. Все отлично. Насос порекомендован, даже продан. Ну и на этой ноте будем прощаться. Пора винца маленько попить. Всем до новых встреч, до новых объектов. Подписывайтесь на канал в Ютубе, в Яндекс.Дзене, в Телеграме. Всем пока-пока. А вот и кольца приехали. А сказали послезавтра. Все как у них быстро, махом. Вон они, наши колечки. Скважина будет обустроена в ближайшее время.